Сегодня мы с Джулианой покажем, как придать губам пастельный оттенок. Для Джулианы я хочу создать сиреневый тон, чтобы подчеркнуть ее изумительные и небесно-голубые глаза. Итак, у меня есть красивый светло-розовый и фиолетовый. Просто смешай их. Нравится? Или добавить немного розового, как думаешь? Еще розового. Убери излишек, а теперь легкими движениями нанеси помаду на губы. А теперь кисточкой добавим цвета. Просто слегка пройдись кисточкой по губам, очень нежно. Уберем блеск, чтобы губы приобрели матовый оттенок. Блестящая сияющая кожа отлично сочетается с матовым оттенком губ, придает лицу свежесть, непринужденность.